когда над нами проходит туча, на стержне возникает сигнал. Сигнал этот мы измеряем и передаем на сервер. Потом с сервера мы можем информацию использовать для либо подачи сигнала опасности, либо сигнала для выключения какого-то оборудования или приключения. И здесь мы видим, что над нами есть туча, она заряженная. У нас есть определенный параметр, порог срабатывания прибора. Вот допустим, выше тысячи, это уже большая вероятность того, что сейчас будет бить молния. Поэтому мы можем в этом случае подавать сигнал о том, что здесь есть гроза, здесь нам нужно что-то делать. То есть он подает сигнал тревоги о приближающейся грозовой опасности. Причем делает это не как средство массовой информации о том, что это будет. на западе Украины или на востоке Украины будет гроза. Где, когда, чего никто же не скажет. Поэтому э, здесь важно, что э, вот тот принцип, о котором я уже упоминал, и он был заложен непосредственно в саму разработку, <coughs> это информация здесь и сейчас. Вот, вот о ближайшем будущем на ближайшие 10-15 минут.